Так, друзья, добрый вечер. Вот мы пришли после бани, а эти два сумасшедших мальчика вышли у меня на веранду. Ты потом покажешь, когда Посмотрите, что делает Сережа. камин. Он делает что-то типа камина. Сейчас я вам покажу, с чего это вообще все началось. Потом завтра посмотрим, как это будет в конце концов выглядеть. Ну, может, вообще завтра должен доделать. Что ты здесь покупал-то для этого камина? Пеноплекс. Он его сделал из пеноплекса. Вот, а сейчас сидит что-то там, какие-то кусочки красит. Сына после бани быстро домой. Не хватало мне, папу мерзнет. Сейчас я вам покажу, с чего это все началось. Мама, ты мне дверью в почку ударила. Ну, сынок, прости, пожалуйста. Вот этот вот телевизор у меня висел в комнате. Туда мы теперь повесили телевизор, который у меня в зале стоял. Вот, а сюда он приспособил. Вот на такие цепи его зацепил телевизор с моей комнаты. Сюда он поставил флешку. Сынок, выключи, пожалуйста, свет. На флешку записал звук камина. Как трещат прям огонечки. Вот. Сейчас посмотрим, горит или надо ждать Сережи, или может он вытащил что-нибудь. Флешку я не вижу. Сыночек, а сына, папа вытащил флешку, что ли, с камином? Не знаю. А нет, вроде бы. Надо, наверное, настроить, да? Что настраивать? Ты не умеешь, мамулечка. Ну, я забыла уже, что-то я давно этим телевизором не пользовалась. Я тоже, кстати, не знаю. Сейчас сына мне включит. Вот, камин. Но это не так включает. Вот. Вот так это смотрится. Выключи свет. Все время я в этом доме. Чё? Вот, теперь у нас так со звуком. Здесь все горит. Свет выключает, и вот так Сережа смотрит, сидит. Ну, вообще очень прикольно. Вот, а сейчас он делает обрамление для этого телевизора. Вот. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. Вот сам себе он всякую ерунду придумывает. Все ему спокойно не сидится дома. Вот он сегодня целый день возился с этой фигней, съездил с утра, купил пеноплекс. И завтра уже будет готов у нас камин. Нет, так интересно записано, да, как будто искры прям летят. Но вообще, конечно, очень успокаивает вот этот звук. Можно очень долго сидеть и смотреть. Киска пришла ко мне, тут толкается. Колбаски ей дала, она покушала. Вот пришла опять ко мне любиться. Да, Маруся? Темно не видно. И вот она ходит. Тоже смотрит на огонь. Ну вот, завтра будет у нас обрамление. И я вам обязательно сниму и покажу. Так, вот у нас уже процесс насколько продвинулся. Вот вам и камин из пеноплекса. Да? Да. Красота. А что, включишь нам камин? Ну, включим Мы на потом. огонь Сейчас посмотрим. Вот сейчас выключи, потом сделаем, чтобы он уже рабочий был. Ладно, сейчас выключим, потом включим, чтобы был рабочий уже. Снимай. Вот, как у нас получается красиво. Угу. Я Вернее, у молодец. Сережи получается красиво. Прикольно. Да, только бы вот эти тренажеры все куда-нибудь деть. А так было бы шикардосно. Стены Вот. отштукатурим, полы зальем и сразу же отнесу туда. Придумал себе занятие. Молодец, красота. Клево, да? Угу.
Успокаивает, конечно. этот Конечно. костер очень. И сразу какой-то уют добавляет. Вообще классно. Ладно, дай я. Похвалились мы своим каминчиком перед вами, наши дорогие подписчики. В общем, если интересно, как это делается, то обращаемся к Сергею. А так, всем пока-пока. Да, Сереж? Да, всем пока-пока. До новых встреч!